Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим разом заради добра. Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. В нашій студії сьогодні Єфим Леонідович Мармер, головний редактор Тежневика Україна Центр, і сьогодні ще як голова благодійного фонду меморіал хащувацької трагедії. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Дякую, що ви з нами сьогодні. Але перш ніж почнемо, я з вашого дозволу глядачам нагадаю, що ми розповідали вже вам у своїх новинах. Це було раніше на початку весни про те, що е, в Хащуваті Гаверонського району зараз будується меморіал на честь жертв трагедії, яка там відбулася під час великої вітчизняної війни. Тоді загинуло. Чимало люду і про цю трагедію, мабуть, знає вся область. Так, от, ідея втілення, ідея побудувати там меморіал належить безпосереднім нащадкам тих, хто загинув тоді, о, в роки війни. Отже, Єфим Леонідович, ну, враження після моєї поїздки тоді просто незабутні через те, що така єдність духу, яка об'єднала вас і ваших однодумців, просто дивовижна, особливо враховуючи те, що люди живуть хтось в Америці, хтось в Росії, але саме така єдність. Приємно бачити, що зараз таке відбувається. І е, наскільки я знаю, вас підтримали і люди, які мешкають в Гайвероні, безпосередньо ті, хто виконує роботу. З, таки, з такою душею вони підійшли і так швидко спішили вони до 9 травня встигнути, то все-таки здадуть роботу чи ні до 9 травня. Ну ми дуже сподіваємося, що все вовремя зробити. Може бути, якісь роботи ще придеться продовжувати і після 9 мая, тому що дійсно меморіал получился огромним. гораздо больше, чем мы планировали. Он, по оценкам специалистов из очень известного Израильского института Яд-Вашем, музея всемирно известного, это сейчас самый большой из строящихся в Европе мемориал Холокоста. Поэтому работ очень много, объем, ну, такой, так скромно назвать его, колоссальный. И работы велись даже в морозы зимой, и работы продолжаются и сейчас, буквально до весь Световой день. Что сегодня там уже есть, и что еще осталось сделать? Ну, осталась, э, осталась работа, которая ну, обычно завершает любое строительство, это выложить дорожки плиткой. Вот заканчивается самая сложная вещь, это э, большая звезда из трех цветов мрамора тончайшая работа, которая, оказывается, есть умельцы у нас в области, которые смогли это сделать. Ну, озеленение, потому что мы хотим, чтобы там был ландшафтный дизайн настоящий. В общем, мы все делаем так, как э, такие вещи строят во всем мире. Давайте все-таки повернемся до того, кому наложить идея створения, кто взял безпосреднюю участь, в том числе и финансовую, и кто является реализатором безпосреднюю, кто працює на месте. Значит, идея строить мемориал была высказана 9 мая 2013 года нашим земляком, заслуженным строителем России, руководителем крупнейшего строительного комбината в Воронеже, который в год сдает, ну, наверное, по микрорайону нашему спальному, каждый год сдает Борису Ташлыцкому. У него довольно много родственников там, похоронено, и он сказал, ребята, пока мы еще в силах, пока мы еще крепко стоим на ногах, давайте строить, давайте сохраним эту память для потомков. Вот несколько месяцев мы обсуждали, как и что делать, а потом поняли, что подходит осень, и надо начинать строить быстренько. Собрали первые деньги, написали письма всем своим землякам, отозвался сразу же практически Игорь Крутой, тоже прислал довольно приличную сумму денег, и мы начали строительство. Строительство получилось масштабное, смета. Уже сейчас мы вложили в него около миллиона гривен. Здесь нету ни копейки государственных денег, здесь нету ни копейки денег благотворительных других там фондов, которых очень много в мире. Это деньги, собранные очень некрупными бизнесменами, достаточно обычными в общем, людьми, ну, которых душа там, Кашіват. Чи довелося вам зіштовхнутися з паперовими перепонами через те, що будівництво само собою складна штука, а ще ж дозволи на землю на, скажімо, присвоєння статусу меморіалу, як із цим? Так, да, звісно, нам прийшлося з цими трудностями. Нам допомогли кіровоградські власті, вони нас піддержали в Києві і где-то з п'ятого разу ми отримали статус э, об'єкта так э, національного. Теперь мы под охраной государства, это вся территория. Так что, в общем, бумажная волокита закончилась, и началось, собственно, само строительство. Строительство возглавляет на месте заслуженный чернобылец, ветеран, ну, просто золотой человек Виктор Павлович Бевзенко, который день и ночь там, на объекте. Ну, вторая наша опора в Хащевато – это директор школы Елена Михайловна Вдовиченко – вот она очень много нам помогает и, в общем, дети каждый год дети вы, наверное, видели сами с как, какой болью, с каким трепетом дети участвуют в каждом мемориальном мероприятии, которое таких бывает два раза в год. Это непосредственно 16 февраля э, в день э, расстрела хащеватцев. а их более тысячи там было расстреляно. И 9 мая по нашей традиции мы каждый год там встречаемся. Вот на этих людях и на тех, собственно, кто разработал проект, а это не профессиональные архитекторы, а два бизнесмена, два э, достаточно известных в Кировоградской области человека, Виталий Лященко и депутат облсовета Олег Хейсон, они, собственно, сами нарисовали этот проект. И, так сказать, он пошел сейчас, вот он уже... Блізок завершення. Єфім Леонідович, цікава така штука, що люди, яких, ну безумовно, це стосується всіх трагедій, яка там трапилася, але які не мали, скажімо, родичів, які би загинули там у Хащуватому, з такою ініціативою підійшли до питання. Той же Лященко, директор школи Хащувацької, про яку ви згадали, такий об'єднуючий фактор і для ваших однодумців, які вклали свої гроші в це будівництво. Такие социально политические подеи, которые происходят сегодня в Украине, не позначились на такой едности, какая была с самого начала всей идеи? Это очень, очень сложный вопрос, и он, наверное, требует просто отдельной передачи. И что если говорить о конкретных людях, то у Виталия Лященко два, оба деда погибли в Отечественную войну, и он понимает, что такое, вот что произошло. И для него это, кстати, не первый мемориал. Они со своим другом Олегом Хейсоном уже построили такой же мемориал в завале, может, не такой масштабный, но не менее, так сказать, ценный. Елена Михайловна Вдовиченко, она до того, как стать директором школы, она долгие годы возглавляла и музей школьный, и она очень прониклась этой темой. Тот же самый Виктор Павлович Бевзенко учился в школе в одном классе, но с очень многими, так сказать, детьми, чьи семьи потеряли, ну, просто десятки и сотни своих близких. Поэтому для них это, конечно, все тоже не менее важно. Но я вам хочу сказать, что люди проникаются этой темой. Люди просто те, которые, ну, казалось бы, никакого отношения не имеют ни к Гайворону, ни к Хащевата, ни к этой трагедии, начинают туда ездить, начинают вместе с нами возлагать цветы, говорить речи. Ну, как бы вообще в той земле есть какое-то невероятное притяжение. И человек, который пару раз проехал вдоль Южного Буга, оказался в Гайвороне, в Хащевата, увидел майскую сирень, эту гайворонскую, он ну, просто прикипает душой ко всему этому. Что касается политических событий, конечно, э, конечно сказывается. Ну как обмануть, сказать, что все нормально. Конечно, мои э, земляки-хащеватцы пишут мне из России, как же мы можем приехать, мы боимся ехать. Приходится их уговаривать, что здесь, на Кировоградчине, априори не может быть ничего такого, чтобы могло помешать нашей встрече 9 мая. Это, конечно, вообще такой парадокс, что во время такого обострения отношений России и Украины мы с нашими друзьями, которые живут в России, вместе строим этот мемориал. Це парадокс, але і гарна демонстрація того, що спільно у нас все-таки більше. У нас буквально пів хвилинки до кінця ефіру. І я вас прошу розказати нам про 9 травня, вже коли безпосередньо ви будете кликати людей, аби побачили, яким вийшов меморіал. Ми вже пригласили людей, вже багато самі як би, спрашують, як краще проїхати. Будь ласка, ми готові там зустріти будь-яке і будь-яке кількість, на жаль, це огромная територія, на якій погибли люди, Ну вот. И там место, как говорится, для тех, на открытии хватит для всех. Кто хочет, пожалуйста, могут приезжать. Это будет 9 мая, как обычно 9 мая, ну, в 12 часов. Официальных да. осипчика это? Странно, конечно, но как-то вот очень мало вот это событие, сооружение такого значимого мемориала, мало заинтересовало столичных наших, так сказать, властей, мало заинтересовало еврейские организации, и украинские, и международные, и израильские. Ну, знаю точно, що збирається приїхати наш руководитель Облсовету Черноїваніка. Знаю точно, що буде руководитель Райсовета Ну, Ми приглашаємо всіх. Дякую вам за розмову. А глядачам хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був Єфим Мармер, головний редактор Тижневика Україна центр і голова благодійного фонду меморіал Хащувацької трагедії. Такою була тема дня сьогодні. До собі.